не знает мама горя, мчится он, что парус с моря, по коврам, как по волнам, по утрам и вечерам. Пыль глотает, как насос. Угадали? Пылесос. Да, это пылесос, о котором я вам и расскажу. Самая первая идея о создании пылесоса возникла у Даниэля Хесса. Этот американец придумал похожую на пылесос машину, выполняющую функцию влажной уборки, так как в ее комплектации были собирающие мешок и водяные камеры для сбора пыли. Позже, в 1868 году, инженер Айвс МакГафни изобрел более легкую и компактную модель пылесоса с ручкой, которая приводила его в движение, но он был не совсем удобен в использовании, потому что одновременно нужно было крутить ручку и толкать по полу устройство. В 1901 году патент на электрический пылесос получил британец Хьюберт Бут. Он изобрел пылесос размером с автомобиль, который производилось в действии сначала мотором на бензине, а потом электричеством. Выпуск домашних пылесосов начался с 1905 года. Дизайн его был элементарно прост. Трубка, закрепленная на пылесборнике. А у нас в стране это чудо-машина появилась после 1960 года и считалась большой роскошью. С первого дня появления на свет чуть ли не каждую минуту пылесос улучшали. А может, это не похоже? Скорее... Но, голубчики, зачем звали? Да вот, какой-то неизвестный прибор. Что бы это могло быть? Может, это напольные весы? Или напольные часы? Стойте, а инструкция к этой штуке есть? В том-то и дело, что нет. Непорядок. Что ж, будем разбираться. Последней новинкой является робот-пылесос, который впервые появился в 1996 году. Теперь в уборке хозяйке самой не приходится принимать участие. Достаточно нажать лишь пару кнопок на своем маленьком помощнике, и задача будет выполнена. В 2020 году роботы-пылесосы уже не являются чем-то нереальным. Их можно встретить на витринах сетевых магазинов, а также в современных домах и квартирах. Новые бытовые роботы-пылесосы оснащены искусственным интеллектом, благодаря чему способны автономно убирать всю доступную площадь жилья и тем самым экономить свободное время хозяев.